Всем привет! С вами мы сегодня будем делать опять обзор на декоративный вазон. Вы, наверное, скажете, я как бы уже делала обзор на декоративный вазон. Да, я делала обзор на вот эту обезьянку. Она у меня уже хочет, уже у нее, когда начала травка, я ее полностью отстригла. У нее вот тут вот ушко. Что я не отстригала, она даже не вырастала. Так вот, она немножко прервалась. Но мы будем делать тоже декоративный вазон, только на вот этой птичку. И вот, по что я вам говорила тогда. Сейчас я ее еще не распаковывала. Сейчас мы будем ее распаковывать. Ну, злая птичка. И да, кстати, стоит она 30 гривен. Забыла снять этот ценник. Вот. Как всегда, такая ленточка, только она уже почему-то без такого красивого. И очень странно, у нее нету ценника. И, кстати, очень странно, что к ней не идет вот так, как шок моей обезьянки. Декоративный вазон. Застосование не идет почему-то вот такое. Помните, я вам показывала, читала. В этом видео, я думаю, тоже под нее почитаю. Она, кстати, довольно легенькая по сравнению с той. Если их реально попробовать, злая птичка довольно легенькая. По сравнению с обезьянкой. Вот где-то вот так вот что-то. Потому что реально обезьяна оказалась в 2 раза тяжелее. Она такая легенькая. Я вам еще покажу, как можно сделать самую. И, кстати, здесь, как вы видите, была на где под обезьянки вот такая же птица была. Ну, сейчас я вам буду, как всегда, внимательно рассказывать. И идет точно такая же подставка, как с под обезьянки. Точно такие же. Даже форма у меня отличается. Да, даже форма не отличается. И размером. Так вот. Это вроде бы, по идее, должна быть злая птичка. Вот так вот она выглядит. Зад опять у нее не прокрашен. Ну, хотя бы радует, что хвостик немножко прокрашен. Хотя бы чуть-чуть. У нее хохолок. У нее клювик желтенького цвета. Сама она вся красная. И у нее есть еще такие зашмуренные бровки. Так какие очень странные глаза сделали. Очень. Могли сделать лучше, как у жабки. Жабки, да, кстати, лучше. Ну, как видите, обезьянка это, скорее всего, девочка. Видите, что камера немножко остановилась. Извините, пожалуйста. Пипец. Так вот такая это, по идее, вообще, вот сейчас я вам покажу точно, как была запакована обезьянка под ней. Под вот этой штукой должна лежать вот эта, а она должна это, ну, скорее всего, выпала просто, когда мы при мне несли. Кстати, птичка очень легкая. Вот смотрите, как не вот это, она очень тяжелая. Вот посравните это и сравните вот это легенькое. Кстати, это у меня без дыр попалось. Это очень хорошо. Кстати, люди, кто вот это покупает, я очень советую смотреть на тип ткани. Потому что у меня реально это уже порвалось. Я вам говорю, на ухе порвалось. И у нее еще вот тут вот зашивали. Ну, плохо видно. Но на ушке хорошо видно. Петик маленький. Так вот, у меня теперь будет 2 аж. 2. Потом у меня будет 3. Потом у меня будет 4. Потом будет 5. Потом будет 6. Вообще здесь коллекции очень мало. Я еще хочу жабку, собачку и еще одну птичку. Так вот. В принципе, больше ничего. А хотя, блин, думаете, почему я сейчас как бы остановилась? А я вам отвечу.
меня взял этот цыпленок и укатился. Издал он кругу, и он мне просто соскочил со стола. Угу, пипец полный. И вы, наверное, спросите, что это такое же было? Это был мой микрофон. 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 Да, микрофон. Микрофон! На самом деле он не рабочий. Так, вот. Ну, в общем, как я говорю, здесь же есть желтый. Как видите, все-таки обезьянка. Обезьянка это все-таки девочка. Это мальчик. Уж у него ресничек нет. Почему-то у него глазки накрашены. Ладно, шучу. У него глаза зато прикольные. Клювик. И в клюве, кстати, я, как вы это видели, только что распаковала. Клювик у него, кстати. Смотрите. Какой Ферби. И, кстати, скоро будет видеообзор на Ферби. Это же иллюминат. В общем, в принципе, все. Очень прикольная игрушка. Повторяю, всем советую. Хорошая, декоративная. Скоро у меня, кстати, выйдет видео. Еще другое выйдет. Вот сегодня же выйдет это видео. В общем, всем пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Пишите комментарии. Всем бай-бай.